сказал, выйдешь? Не выйду. Выйдешь? Не выйду. Не пойду за полкана и не проси. Последний раз спрашиваю. Выйдешь за полкана? Не выйду. Тогда ты у меня отсюда никуда не выйдешь. Стража! Извела. Человек, я простой, и скажу, не таясь, что такой красоты не видал отродясь, и теперь дня прожить без тебя мне не вмочь, это ж надо влюбился. Царскую дочь. Говорить о любви я не мастак. Ты меня извини, если что не так. Я такой человек, зря болтать не люблю. Если нужно чего, не горюй, пособлю. Глаза моргни, поспешу я помочь. Ах, влюбился я по уши в царскую дочь. Ой. Как же ты вызволишь меня, Ваня? А давай я построю летучий корабль. Забава! Говорить о любви я не мастак. Ты меня извини, если что не так. Я выйду замуж только за того, кто построит летучий корабль. Построишь? Куплю. Маленький домик, русская печка, пол деревянный, лавка и свечка, котик мурлыка, муж работящий, вот оно счастье. Нет его слаще. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда? Ах, если бы
я без поддержки. Как-нибудь замуж, лишь бы забаву, выгодно замуж. Там ее чтобы, полная чаша, вот оно счастье. Зять мой полкаша. Ах, если бы сбылась моя мечта. Какая жизнь настала бы тогда? А если бы мечта была, какая жизнь тогда бы началась? Я коронован, рядом забава, новые земли, новая слава, новые деньги, новые связи. Вот оно счастье в князи из грязи. Ох, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда. Русская печка, пол деревянный, лавка и свечка, и ребятишек в доме орава. Вот оно счастье, правда, забава. Ах, если бы не жизнь была бы песня бы, ах, если бы не жизнь была бы песня бы.